Алло! Шикарный отель. Неплохо. Знаешь что? Я обойдусь без дайвинга. Рубен, нет, ты 6 отелей обзвонил. Инструктора лучше его нет. Знаю, но ты помнишь, меня ведь укачивает и неприятно. Что, живот опять прихватило? Сейчас нет, но просто это может начаться. Знаешь, ныряй одна. В медовый месяц без тебя я не хочу. Ты ведь мечтала попробовать, чтоб не жалеть. Потом. Идет? Ты развлечешься, а я буду ждать 3 часа. Ну как? Я тебя люблю. И я тебя. Иди. Пока. Решил не плавать, Робин? Да, Клод. У меня в городе дела. А, а вы развлекайтесь. Можно секундочку? Дакор. Как живот? Порядка. Так, Клод, слушай. Эта дама для меня дороже всего в мире. Так что будь внимателен. По статистике, ныряние с аквалангом – опасное дело. Робин, ты имеешь дело с другом. Я обещаю заботиться о Лиза, как о своей крови и плоти. Спасибо. Okay. Идет. Хорошо. Окей. Okay. Удачи. Пока. Салют. Иди. Ну, ты готова? Да. Да. А как мы попадем на яхту? Орве-орве! Милая, я тебя люблю. И я тебя люблю. Лиза! Клод! Эй, на судне! Ау! Лиза! Тук-тук! О, боже! Это ты, Робин? Это не то, чем кажется. Останешься на яхте у Клода? Я безумно растеряна, Робин. Я должна решать это на свежую голову. Что ты с ней сделал? Перекрыл вентиль? Как ее заставил? Ошибаешься, Любен. Меня зовут не Любен, а Робин. Слушай, мы сначала ныряли, говорили жизнь, выпили винца. Остановиться не смогли. Искра с первого взгляда. Меня, естественно, так и взыграло. Он не то говорит. Он хотел сказать, Робин, мы это не планировали. Так уж случилось. Вроде как в сказке о бегемот. Я не помню такой сказки. Бегемот был не рад, что таким родился. Он всем нехорош, ну и страдал. Он пытался рисовать себе черные полосы, как у зебра, но выходит не очень. Тогда он налапал пятен, но уже под леопард. Результат тот же, это глупо. В общем, он посмотрел на свое отражение в пруду и сказал, ладно, я гипопотам, что ж, это уже нельзя изменить. Он смирился с неизбежностью и жил счастливо в своей старой шкуре. Уловил соль. И я тебя убью! Робин! Стой, Робин! Это не растение! Все устроится, Робин! Нет, ничего не устроится. Ты знаешь сама. В общем, когда хмель пройдет, не вздумай приходить ко мне! Этот поезд ушел! Thank you.